Всем салам алейкум. Одной из главных причин скрипа в салоне это является вот эта вот накладка. Она находится вот в этом месте. Kia Stinger. Вот. При езде на небольших неровностях она постоянно скрипит и издает всякие звуки пластиковые. Сейчас мы проклеили одну сторону вот таким вот антискрипом. Это у нас лента. С одной стороны она липкая, с другой стороны вот такой вот материал. Полностью обклеил, не стал жалеть. Каждое место она нормально так закрывает. Ничего нигде не застревает, все закрывается на место. Вот одну сторону сейчас закрыл, сейчас вторую сторону. Также дверь разбирается очень легко. В этих трех местах здесь один болт. Здесь вот поддеваем, снимаем крышку, второй болт аккуратно. И здесь вот третий болт. Все три болта откручиваем, дверь спокойно снимается.